Почему бы нам не арестовать заочно Лексус, на котором сейчас по Донецку катается Захарченко? Или выписать повестку в суд Бесу? А еще пригласить на допрос всех лидеров так называемой ДНР. Им-то все равно, а мы заодно покажем, что работаем. И если вы удивлены таким формулировкам, значит, еще не слышали о параде показательных мероприятий от украинских правоохранителей. При этом по Киеву спокойно гуляют десятки политиков, судей, прокуроров, которые так активно помогали Януковичу разворовывать страну. Их почему-то не за Замечают, ну а если и замечают, то те беспрепятственно могут в любой момент покинуть страну. Видимость бурной деятельности или какой-то хитрый план украинских правоохранителей по поимке террористов и беглых политиков. Секретные материалы попытались найти смысл в бессмысленных арестах. Правоохранительные органы как никогда щедры на решительные действия. Печерский суд решился арестовать участок Азарова в Ялте, а также все имущество судей и прокуроров-предателей аннексированного Крыма. Шевченковский суд даже решил взять под стражу начальника Генштаба вооруженных сил Российской Федерации Валерия Герасимова. А Донецкая милиция взялась искать 11 самозванцев министров ДНР. ГПУ даже позвала к себе самого экс-президента Януковича. Пока правоохранительные органи ждуть явку повинной террористов и кукловодов избежавшего главу страны, ГПУ по-тихому остановило розслідування одного із самых громких діл по Януковичу Євромайдана. Де-факто з 2014 го року розслідування відносно Януковича по справі і слідчі дії відносно Януковича по даній справі не проводяться. При тому, що це найбільш резонансна справа, по ній дуже багато загиблих, дуже багато потерпілих. Экс-премьер-министр Азаров 999 дней пробыл на посту. После революции достоинства Азаров сбежал в Россию спасать Украину. Теперь беглец Азаров в лучших традициях страны-агрессора называет себя спасителем и даже возглавляет Комитет спасения Украины в Москве. А Активное ГПУ уже успело наложить арест на участок Азарова в Ялте. Арест на землю не на временно неподконтрольной Украине территории в рамках дела годичной давности. Речь идет о скандальном разрешении Азарова применять водометы торнадо в январе на морозе для разгона митингующих. Сотни судей и прокуроров Крыма и Севастополя после захвата полуострова попросту стали работать на благо агрессора. В течение прошлого года судьи выносили решения именем Российской Федерации, а подтверждали их легитимность гербовой печати Украины. Они даже не были уволены со своих украинских должностей, пользовались неприкосновенностью и могли свободно передвигаться по стране. личным отделом Генеральной прокуратуры проводится досудовое расследование о криминальном проведении до вчинения злочинных действий судьями Украины, которые перейшли на службу оккупационной власти. Шпионаж, госизмена и, как следствие, арест имущества, в том числе находящегося на оккупированных в Украине территориях. Максимум, что грозит судьям, это невозможность продать имущество, которое находится непосредственно на подконтрольной Украине территории. Но перерегистрировать имущество на оккупированных территориях и распоряжаться им волю, труда судьям-предателям не составит. Но об этом представители ГПУ говорить не любят. Ну давайте мы это упустим уже. Действительно, к чему разбираться в реальных угрозах? Бумажная работа проделана, активность продемонстрирована. Сага. Да, все отлично. Судим перемены нипочем. по чем. Имуществом арестованным могут пользоваться, конечно. А в ГПУ день прошел не зря, да и граждане рады. А это урок, роду урок этим людям. Еще одним примером показательного парада действий стало решение Шевченковского суда о взятии под стражу начальника генштаба вооруженных сил России Валерия Герасимова. Именно он является идеологом войны на территории Украины. В новой военной прокуратуре было оглашено подозрение начальнику генерального штаба вооруженных сил Российской Федерации Герасимова за организацию, разробление, втілення факта, и дей агрессивной войны в отношении нашей страны. Но как бы удивительно не звучало, в ГПУ по повестке никто так и не явился. Раз не появился. И не появится, мы это понимаем. После неявки по повестке должен последовать арест. Арестовать заочно и на расстоянии. Я больше того вам скажу. Наш доблестный украинский Шевченковский суд уже вынес решение, яким обраны Герасму, а также иншу установленным військовослужбовцем Российской Федерации за побежный захист, захист, в виде арешту. Активными действиями отличилась и милиция Донецкой области. Объявлены в розыск 11 министров самопровозглашенной Донецкой Народной Республики. Всего у них министерств 21, мы выставили 11 министров, и посыпался вал критики. А вот почему только сейчас? А почему раньше не объявляли розыск? Только от милиции зависит, объявили в розыск ту или иную особу. Милиция собирает материалы, собирает доказательную базу, обращается в прокуратуру. Прокурор поддерживает, изучает, поддерживает наше представление в суд. Обращаемся в суд, и суд уже рассматривает. И в этот раз ни повестки, ни судебные решения не дали желаемого результата, которого, признаться, никто и так не ждал. Планируем Расследовать эти криминальные производства и направят в суд. И суд уже будет рассматривать без ихнего личного присутствия. Будет вынесен приговор. Вот. Их снова заочно без личного присутствия арестуют, но не посадят в тюрьму. А повестка Януковичу в правительственном курьере стала и вовсе предметом долгих насмешливых обсуждений. ГПУ в очередной раз заподозрил экс експрезидента в преступлении. постійно з боку Генеральної прокуратури товариства інформується про наявність підозр. таким чином формується уявлення про те, що вже нібито постановлені обвинувальні вироки щодо Януковича. Получение взятки в 26 миллионов под видом авторского вознаграждения. На сегодняшний день по справе щодо одержания хабаря э... Про яке йде мова, Или, давайте так, на сьогоднішній день по справі щодо одержання хабаря у розмірі 26 мільйонів відомо небагато. Захист звернувся до Генеральної прокуратури після того, як дана інформація нею була оприлюднена з офіційним клопотанням про надання повідомлення про підозру, надання доказів, що підтверджують е причетність Януковича до інкримінуємих діянь. Но, как оказалось, подозрения и выслано даже не было. На сегодняшний день они а на адресу адвокатского объединения, а не на адресу Януковича, а не шляхом публикации тексту поведомления про подозрения э, нет. Ну давайте или как бы заново запишем. Сам Янукович, как утверждает его адвокат, жаждет помочь следствию. Янукович бере участь слідстві. Янукович сприяє розслідуванню, намагається сприяти розслідуванню цих злочинів. Проте з боку процесуального опонента ми не бачимо бажання отримувати відповідну інформацію. Тим не німені точний адрес Янукович ГПУ до дня проведення этой конференції не сообщав. Цілий год прокуратура висилала підозріння на несуществуючий адрес слідству. На момент початку справи мала офіційну відповідь Служби безпеки України про те, що адреси Януковича, адреси проживання Януковича, яка їм надана, не існує. Тобто, слідство розуміло, що вся кореспонденція, повістки, повідомлення про підозру, процесуальні документи надсилались на неіснуючу адресу, незважаючи на це протягом року. Такие документы и такое с личим проводилось. Наверняка вскоре снова проведут заочные мероприятия. Экс-президента, место жительства которого точно известно теперь и ГПУ, без его присутствия арестуют. Но будет ли исполнять приговор экс-президент Янукович? Адвокат Януковича Виталий Сердюк пообещал нам устроить интервью самим экс-президентом Януковичем. президентом да, смотрите, я когда я вот эту информацию передам, вы просто должны сказать должны сказать как ну вот какие вопросы какое там решение да ну, я думаю но ну, если другие журналисты брали интервью то я не думаю что это как появляется чем-то сверх э, выходящим